Привет, с вами Лаврентьева Алена, и у нас сегодня те самые неинстаграмные ногти. Ну, как бы широкие, что-то там клюют, ну и кутикула достаточно сложная. В общем, ногти моей сестры Лизы. Она занимается моими волосами, а я занимаюсь ее ногтями. И ногтям этим приходится не сладко, потому что она работает мастером, парикмахером, колористом, в общем, постоянно в воде. Руки постоянно пересыхают и, честно говоря, находятся не в очень хорошем состоянии. Да, маникюр тоже делала я где-то ночью и почти с закрытыми глазами из серии «просто давай что-нибудь намажем, чтобы там, ну, хотя бы оно не ломалось». Так тоже бывает. И пусть бросит меня камень тот мастер, который такое не делал, да? Такое в этой жизни существует. Но сейчас постараемся сделать реально красивые ногти. Я здесь уже покрытие сняла, кутикулу отодвинула, клеем одноразовый абразив на нашу пилочку. Пилочка, кстати, от Nippon Nippers, и все ссылки я постараюсь оставить. Пардоньте. Ну так вот, приклеиваем нашу пилку и сейчас будем готовить. Нам нужно подготовить отросшую часть ногтевой пластины. Обратите внимание, пилочка металлическая. Я работаю с помощью ее веса. То есть вот как эта пилка прилегает к ногтевой пластине, вот именно в том объеме веса я ее и использую. То есть лишнего давления не оказываю. Наша задача поднять чешуйки. Выглядит вот так: готовый ноготочек. Дальше любимый маникюрный тальк, без которого не обходится вообще ни один, наверное, маникюр. Я, кстати, его наношу после того, как я отодвинула кутикулу. Это важный такой момент, что мне нужно, чтобы он вот именно попал везде и все мне там подсушил. Дальше фреза, которая очень-очень нужна, если клиент попался с налипшей сложной кутикулой, с тонкой кутикулой. Очень классная, безопасная фреза. Этот карман вам поможет раскрыть. Посмотрите, как здорово получается, учитывая, что это реально сложная кутикула. Кармана нет вообще. Прям, не существует у нас такая семейная проблема. Нет у нас карманов. Ну и дальше желтое, любимое пламя с тупым носиком. Это самая, наверное, нежная фреза. Хотя про нее пишут, что типа она вообще ничего не пилит. Она не пилит, если она не новая, не свежая, ну или может не того производителя. У меня все прекрасно пилит, но немаловажную роль, конечно, здесь играет аппарат, чтобы у вашего аппарата обязательно был хороший крутящий момент. То есть на низких оборотах с мелкоабразивными фрезами аппарат с хорошим крутящим моментом, ну это так 4-4,5, будет справляться просто на ура с такой кутикулой и с такой фрезой. В общем, кутикулу отодвинули, все подняли, обезжириваемся, убираем все лишнее, потому что срезать ее мы сейчас не будем. Обезжириватель у меня от Домикса, я его показала, если что, отмотайте, заскриньте. Убираю всю пыль, тщательно протираю, потому что нас ждут верхние формы. Да, сегодня попробуем сделать здесь верхние формы, и мне, как обычно, не как обычно, но как в большинстве случаев на Лизе мне результат не понравится. Потом обязательно напишите свое мнение в комментариях. Но я считаю, что квадраты ей подходят, так, не очень. Но Лизе все равно понравилось, потому что там было классное цветовое решение. В общем, у нас тут база подложка, которую мы наносим, естественно, после праймера. В моем случае каучуковая база от торговой марки «Имень». Это стопудовый вариант в любой непонятной ситуации, точно будет держаться, прям вот отвечаю, проверено уже 100 тысяч раз. Наносим базу подложку, специально показываю вот так медленно, средним слоем, не толсто, не тонко, и пока она у нас сохнет, она должна сохнуть 60 секунд. Открылся. Я открываю полигели. Вот такие малышки полигелия, по-моему, 5 что ли граммовые они. Но это цветные, как бы они обычно в большом объеме не продаются. У меня есть вот такие вот оттенки. Это цвета от Именьки. Это ответвление от Имень, и у нее там есть вот такая вот серия интересных. И я собрала всю гамму синих, голубых оттенков и буду использовать их прямо все вместе. То есть мы сегодня сделаем прямо в верхней форме уже готовый дизайн. То есть по сути как бы должно все это получиться быстро. Сейчас посмотрим, как это быстро получается. Потому что про верхние формы кто-то говорит, что ой, там вообще делать нечего, да, а кто-то говорит, капец, там после этого пилить. Мы возьмем эсочку от Именьки, вот такая у них форма, касаемо
выбора того, какая должна быть форма, какой должен быть изгиб, ну, ребят, это не тема одного видео. В общем, изгиб и форма должны подходить таким образом, чтобы оставался запас для материала внутри, и чтобы вы понимали, что по форме ногтевой пластины форма хорошо встает. Ну, это, как говорится, уже отдельная история, такое проходит на курсах, и как бы я не хотела, я вам все здесь объяснить просто не успею. В общем, мы подобрали форму, заранее замерив, что там есть пространство для нашего полигеля, и теперь я выкладываю полигель. Я положила апельсиновой палочкой вот какую-то непонятную субстанцию, которую набрала на палитре, так именно и задумывалась, потому что я преследовала цель вот такого какого-то странного, невнятного дизайна. Обратите внимание, выложила полигель не до верха верхней формы. Масло масляное получилось, но вы поняли. То есть сделала так, чтобы, придавливая полигель, у меня он там распределился, условно говоря, на нет. Единственное, что под камерой, конечно, нормально поставить форму и присушить ее, ближе к невозможному, поэтому именно на этом пальце у меня, конечно же, все затекло в кутикулу. Остальные уже получились нормально, но, тем не менее, вот она правда жизни, смотрите, да, так бывает. У многих бывает, у меня тоже бывает. И никакого криминала нет. Но важно, когда верхнюю форму ставишь, придавливать ее со стороны кутикулы, но не опускать внизу. То есть давить на эту часть и не давить на кончик. Потому что если будете давить на кончик, то вы просто форму опустите, и все клювы останутся на месте. И вот когда правильно ее ставишь, переворачиваешь, и там внутри вот такое вот убожество. Да. То есть ноготь получается как будто бы очень толстым, прям такая здоровая лепеха. Все потому, что наш натуральный ноготь, он клюет. То есть он растет как бы вниз. И вот с помощью выкладки полигеля верхнюю форму нужно будет его приподнять. Я подсобрала кисточкой, потому что просушила-то я только возле кутикулы. И теперь спокойненько отправляю в лампу. Досушила. Там был какой-то щелк, но его не слышно. В общем, вполне себе, считаю, очень даже красиво вышло. Что-то размазано, непонятно и выглядит как будто бы очень высоко художественно. Классный такой лайфхак с дизайном. Сейчас странное действие. Смотрите, что делаю. Обезжириваю. Важно обезжирить вот эту зону. Там, где у нас вытек полигель, потому что я буду спиливать фрезой алмазный. У меня здесь синий поясок, можно взять зеленый. То есть красное там вот это все не подойдет, надо что-нибудь погрубее. Можно взять с острым кончиком, у меня была фреза под рукой с тупым кончиком. И обезжиривание нужно просто для того, чтобы фреза у вас не забилась липкостью. Потому что, как правило, именно липкостью фрезы и забиваются. Очень осторожно прохожусь и убираю ненужный полигель. Его там совсем-совсем чуть-чуть. И так как планируется контакт с кожей, естественно, я взяла фрезы. Все это доработало. И, как вы видите, кутикула у меня до сих пор не срезана именно по этой причине. То есть я специально ее не срезала, потому что я знала, что у меня возможен опил в зоне кутикулы. И чтобы лишний раз кожу не травмировать, а у Лизы она очень тонкая, забегая вперед, скажу, что там у нас будут некоторые факапы. В общем, все как обычно. Но пока пилим изнутри. И вот сейчас к разговору о том, что там нечего пилить. Смотрите, опилили возле кутикулы, опилили по бокам, и теперь выпиливаем изнутри. Здесь, кстати, на указательном пальце еще и гипонихий у него такой достаточно разросшийся, поэтому надо пилить очень осторожно, не доходя до него. А потом уже фрезой малышкой я прорабатываю вот здесь вот по бокам стеночки, и если нужно, под гипонихий можно провалиться. Но это уже такие чудеса эквилибристики, я бы сказала. То есть это такая немножко сложная история. Короче, не уверена, лучше не делать, потому что иначе будет неприятненько. Тут вообще было тяжело, потому что рука не, как сказать, то есть не выворачивается рука так, как она должна встать на самом деле в работе, поэтому показываю, немножко корявенько. В общем, так или иначе, примерно понятно, да, то есть выпиливаем изнутри все, что нам не нужно. Поверху я не пилила. То есть единственное, где нет опила в верхней форме, это, собственно говоря, ее верх, вот эта вся поверхность. И то иногда бывает нет, и пилочкой хотя бы, где-то пройдешься. Сейчас покажу, как будет выглядеть торец после вот таких манипуляций. В принципе, очень даже ничего, да, но он абсолютно неравномерный, поэтому нам нужно сейчас будет эту историю подлатать. Вот специально показываю, именно так я своими глазами и вижу в этот момент торец. То есть я поворачиваю ноготь, чтобы иметь вот такой вот угол обзора, как сейчас вы наблюдаете на экране. Дальше шарик у меня с красным пояском, можно взять с синим, у меня просто вот, который был под рукой, я тот-то взяла. Просто синий будет пилить побыстрее. Почему шарик? Потому что так легче всего вычистить вот визуально этот торец, так, чтобы он выглядел равномерно и красиво. Поэтому
рассуждайте, думайте сами, насколько нечего пилить в верхних формах. Я не против верхних форм, я очень даже за. Мне больше нравится миндальная форма, например, на Лизе, да, здесь все-таки такой квадрат, он немножко грубоват, наверное, на ней, но тем не менее, сама по себе техника, она существует, она имеет место быть, в ней много профессионалов. Я не считаю себя профессионалом в верхних формах, я все больше с ними сражаюсь, но тем не менее на Лизе мне очень нравится работать на верхних формах, потому что у нее широкая ногтевая пластина и всегда хочется ей больше изящества придать. Вот вам вариант до-после, то есть вот предыдущие ногти и вот сейчас мы сделали то, что мы сделали. Сейчас нам предстоит срез кутикулы, то есть возле кутикулы практически нет дизайна, вот то, что осталось. Если что, эти ногти проносились больше месяца, все с ними в полном порядке. Но у Лизы такие немножечко испорченные точки в роста, и не потому что я ей так этот маникюр делаю, а потому что любит она вот такое вот что-то делать, подковыривать, ну да ладно. В общем, здесь аккуратно делаем срез. Ну, он не будет, конечно же, аккуратным. Здесь на этом пальчике вообще так получилось, что я не смогла подлезть, и видите, не весь материал допилила. Я потом еще за кадром взяла, допилила, но потому что под камерой вообще никак не выходило залезть. И продолжаем выполнять срез кусачками. Я, кстати, почему еще кусачки люблю на такой кутикуле? Потому что они достаточно поверхностно срезают. Сейчас кто увидел, тот увидел, что там уже случилась у нас авария. Но будем перекрывать топом. Я наношу топ антивандал от Имень. Он очень хорошо блестит, его надолго хватает. В общем, топу тоже ставим лайкушек. Ну и теперь уже весь наш дизайн вот раскрывается в полном объеме. И затекает, естественно, топ в кутикулу. Потом я все это стерла, убрала, получилось нормально. Но на безымянном пальце следов, конечно, не скрыть. На фотке можно замазать, но, конечно, в видео этого абсолютно скрыть не получается. Вот так вот выглядит кутикула. Мы здесь ее, кстати, не стали зашлифовывать. Время было где-то 2 или 3 часа ночи. Как-то было, знаете ли, не до этого. Она сказала, нормально, я и так пойду. Вот такие ногти у нас получились. Давайте немножко полюбуемся, порассматриваем их на макро. И, честно сказать, вот так смотришь, думаешь, блин, капец, какой нечистый маникюр. А в жизни выглядит абсолютно нормально, очень-очень ухоженно. Просто вот такая вот она макросъемка. Ну и наша маленькая авария. Там уже был индожи, там уже было все хорошо. Мизинец даже мучить не стала. Думаю, пусть лучше так и остается, потому что все-таки человеку завтра работать, и ни к чему и вот эти вот история с авариями на ногтях. Ну, в общем, я считаю, что дизайн красивый. Мне понравился что-то то ли зимнее, то ли морское. Это, кстати, было под Новый год, поэтому отнесем к Новому году. Если белый развод добавить, будет морская пена. Кто что увидит, тот увидит. На руке, кстати, колечко тоже я делала, просто что-то померили и забыли снять, и в итоге так оно сюда у нас и затесалось. Но мы же сделали квадрат, она говорит, а я не смогу так работать с клиентами. Это к разговору, да, от каких-то там четких квадратов. Не сказать, что он супер четкий, но тем не менее есть углы. Она говорит, Ален, ничего не получится. Поснимала свой квадрат, теперь, говорит, давай спиливай. Я еще хотела это выложить со звуком, потому что она смеялась, она говорит, ты вечно их пилишь, а потом мы вот так вот убираем. И так делают, на самом деле, многие мастера, вот кто снимает это в видеоролике, на самом деле клиенты, конечно, не ходят ни с какими супер острыми квадратами, потому что это непрактично, это неудобно. Что мне не рассказывать, это зацепляет колготки, это царапает детей, там, мужей, еще там что-то. Даже просто элементарно шелковое платье, на самом деле, можно порвать. Что ж там говорить, сухостью кожи можно заусенцем, да, зацепить это платье. Если ты работаешь с клиентами, она вообще голову людям моет. Сами понимаете, то есть здесь не вариант с острыми ногтями. Они, конечно, в любом случае у нее обточились, затупились со временем, но работу нужно было уже завтра. И, понятное дело, нам пришлось это все спилить. Вот так вот выпиливаешь, а потом собственную работу и уничтожаешь. В общем, здесь у нас квадраты, а вот уже в следующий раз мы с ней сделали миндали, которые мы делали 1 января, и они мне понравились намного больше. Мне кажется, ей эта форма идет сильнее. Вы напишите свое мнение в комментариях. У меня на этом все. С вами была Алена. Пока-пока.